Да, придумала. Вы сами насобирали? Пойдемте пробовать разжигать. Знаю. Ну, сейчас. Как вот? Земля сырая. Чтобы холодная. чтобы он не потух сразу. Да. Доставайте спички, будем пробовать поджигать пучочек наш. Так, кто будет поджигать из вас? Я. Давай. Начинаем поджигать. Смотрите, за кончик берем. До конца доводим. Из-за того, что огонь у нас идет вверх, смотрим до конца. Если мы будем держать спичку так, вверх головкой, она быстро потухнет. Если мы будем держать ее вниз, то она будет гореть долго и упорно. Понятно? Вот. И дальше, да. Куда? Жди. Как станет горячо, задувай ее. Как я показываю? Горячо. Огонь откуда? Куда идет всегда? Стой, смотри, куда идет огонь? Тушился. Так, давайте. Давайте пробуем. Вот. И снизу поджигаем. Все. Держи, не бойся. Давайте. Мне страшно. Если страшно, туши свою спичку. Либо вставь его просто в пучочек внутрь. Да. А с огня шутки плохи. Чего? Слышите, шипит? Да. Что это шипит? Как думаете? Огонь? Ну, а еще? Испаряется влага. После этого у нас будет с вами она не пропечется. Вот такая красивая. Сделать десерт. Что? Походу. Вот. Разрезаем банан. Когда будем заезжать? Сейчас, подожди, давай. А для кого еще? Как картошку замотала, так и делай. А, для вас следующий. Иди давайте оторву. Даже если... Да, даже есть шерсть. Домашний шерсть, чем помнишь? Я обычно ему ловлю бухал. Давайте ножичек дальше. Передаем ножик. Паш, давай. Стоп, нет. Смотри, Положи. Банан положи. Банан положи. А я? Маленький. Вот, и вот так вот лежа вдоль. Ага. А сейчас Вот такая вот такая. И прям надо насквозь, да. Ну, вот Побольше, так побольше. сделать. Вот так вам делать, чтобы не было горячо. Сосиска мне понравилась больше всего пока что. Картошка. Ну зато вкусно пахнет. Чуть-чуть. Вкусно, обалденно, тем более вот такой же сами делаете, как мы вам показывали. Давайте сейчас поделимся впечатлениями. Кто за сегодняшний день что получил, приобрел, у меня ближе ко мне стоит. Ну, мне понравилось больше всего, когда мы такие идем, а Пашка такой за мной говорит: там кто-то лежит, там кто-то лежит. И я ей говорю: это привидение. Он такой: ты такое не говорил. Я тебе сказал там про SCP, ты сказал:
А навыки какие-нибудь сегодня приобрел новые? Да. Какие? Ну, можно Стрелять с пистолета, волка-лагеря. Волка-лагерь, это где волки обитают? Так, еще чего? Чему ты сегодня научился? Но я научился разжигать костер. Я увидел такое глаза. Как делать спичку, чтобы она долго делалась. И Снижается пикник. Хорошо, передавай дальше. Слева. Рассказывай ты. Что тебе понравилось и чему Мне ты больше всего научилась? понравилось стрелять с пистолета. Я научился рассматривать страшные здания. И когда я выросла, наверное, точно таким же, как вы стану. Круто. Передавай дальше. Давай, что ты нашла? Я нашла доску, А еще? пички. Печки? Печки, это очень Птички? важно. Это что, птички? Птички? Без печек мы бы сейчас не ели бы. Что ты сегодня увидел интересного? Ну, грибы. Грибы. Кыбы. А когда-нибудь жарила сосиску на костре уже? Ой, легко. Да? А хлебушек? Парни. А хлебушек жарила на костре уже? Да.